Іночка, доброго ранку. Доброе утро. У вас добрий ранок. Я вас не бачу, єдине, що Федь, ви можете... У вас добрий ранок. Що ви можете мені сказати? Очень добре, дуже добре, добре утро, звісно. Добре. Паніка вас охоплює. Ви слідкуєте за якимись подіями, які зараз відбуваються в країні? От ви встали, зайшли в інтернет, там вброс інформації про Донецький аеропорт, про те, що він, нібито українські військові, героїчно його залишили. 242 дні тримали. Це на вас якось вплинуло. Ви повірили цій інформації? А, ну я немножко, звісно, сліджу з однієї сторони, з другої сторони, я розумію, що це вброс. Uh, поэтому я слежу за другими новостями. Все, а что говорит, что, что вам вказывает как профессионалу, и на то, что это вброс, все ж таки. Профессионалы? На ну, вброс? В... Нет. Ну, что а... вам как профессионалу вказывает на то, что это вброс информации звучайной. В любом случае, это пиар, работает пиар-инструменты, работают с какой-то определенной целью. Тему политики я стараюсь обходить стороной, а больше фокусируюсь, локализировалась да, на том, что. Следует обратить внимание на регулирование конфликтов между, не знаю, хотя бы двумя, двумя людьми, мужчиной и женщиной, как минимум. Mm -hmm. А что можно говорить о разрешении конфликта в глобальном формате, если порой даже два человека, три человека, собравшиеся в одной комнате, не могут договориться найти общий язык просто потому, что они друг друга не слышат. Поэтому mm -hmm. тему политики я стараюсь не трогать. Хорошо. Есть. Ну Есть. а как же это? Я понимаю, да. А если взять двух мужчин, которые друг другу не нравятся, или там мужчину и женщину, которые друг, друг другу не нравятся, например Меркель и Путин, отношения которых испортились, да? Вот какова логика этих отношений и как э, просчитать логику партнера в том или ином конфликте? Ну, понимаете, э, я воспринимаю. Э... Вот, все, что происходит, в любом случае, политика – это бизнес. Это бизнес, где крутятся очень большие деньги. Этими большими деньгами, понятное дело, управляют определенные люди. Есть стратегия, есть тактика. И все, что мы видим на экранах голубых, э, с экранах наших мониторов, э, ну, это всего лишь инсценировки. Это что-то было снято по какому-то сценарию. Да, даже если это было снято а, и без, скажем так, каких-то монтажей, все равно голос за кадром нам скажет то, что мы должны увидеть. Это мое восприятие. Ага. Як а, восприятие... Дякую вам. Чи, чи вважаете вы, что женщине потрібна логика, логичное мысление? Чи все ж таки она має мыслить сердцем больше, душею? Ну, смотрите, что такое логика, да, помимо того, что это наука и искусство. Логика – это образ мышления, а на мой взгляд, взглядов много, мне немного, столько, сколько людей, но на мой взгляд, образ мышления есть у каждого человека, будь то мужчина или женщина, каким-то образом, но он мыслит. Другой вопрос: на что опирается? Да, на, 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 на чем основан и куда он больше склоняется? Если у мужчин это больше, конечно же, разум, это прицел, это стратегия, это тактика, это а, причинно следственная связь. Причем мужчины больше фокусируются на решении одной задачи, поэтому кажется, что они более логичны. У женщин это да, это больше а, акцент на эмоции, на чувства, на дела сердечные, женщины чувствуют ситуацию. Мужчины ориентируются, опираются на опыт, женщина больше чувствует, Поэтому логика есть и у тех, и у других, но она работает немного по-другому. секунду, у нас хвилинка залишается. Как не потрапить на гачок нелогичной женщины? Нелогичная женщина, яка а душе коротко буквально Нелогичные женщины привлекают. И я считаю, тут нужно больше задачиться вопросом, а как потом на этом крючке удержаться? Да, Потому что, а, ну, действительно привлекают женщины, которые а, кажутся как бы со стороны нелогичными, с другой стороны, они очень чувственные, эмоциональные, открытые, а, менее меркантильные, можно даже так сказать. Поэтому я бы тут больше фокусировалась на вопросе, а как удержаться. Добре, дякую. Инна Киртадзе. Дякуем. Журналист, автор XXL.ua. Читайте и будь ласка. Я потрапил на гачок нелогичной женки, теперь с этим Иногда я отримаю какое-то задоволения, Зараз будуть новини. Дивіться, слідкуйте про ситуацію в Донецькому аеропорту також. Будь ласка.